Как один советский летчик перехитрил легендарного пилота Люфтваффе. Советский летчик капитан Павел Камозин и немецкий командир эскадрильи полковник Герман Граф столкнулись в воздушном поединке над Крымом. Камозин пилотировал истребитель-прихватчик Лак-3 «Граф» модернизированным Мессершмиттом 109. Немцы охотились на Камозина за успехи на фронте. Граф, имевший 200 воздушных побед, был отправлен немецким командованием, чтобы ликвидировать Камозина. В ходе схватки советский летчик смог перехитрить Графа, устроив ловушку. Подставив себя под удар, он в последний момент ушел от атаки Графа, который промахнулся и был вынужден отступить. Таким образом, смекалка и мастерство капитана Камозина позволили ему одержать верх в этом поединке, подтвердив его репутацию как героя и выдающегося летчика. Камозин стал дважды героем Советского Союза. Граф позже был сбит над Сталинградом и был в советском плену до 1949 года.